Наші гості. Я рада усіх посвідати у цій залі обласної бібліотеки де дітей імені Гайдара, Де сьогодні на вас читає дуже цікава зустріч у рамках національного проєкту Україна читає дітям. І головною ідеєю цього проєкту є те, що публічні люди, політики, актори, спортсмени приходять на бібліотеки і зустрічаються з дітьми і говорять про. Книги про те, що їм подобається, про своїх улюблених героїв. Тож сьогодні навіть не дивно, що ми запросили найпопулярнішого сьогодні в Кіровограді, в Кіровоградській області і навіть за межами в нашої області дуже талановиту, молоду людину Сашка Лещенка та його люди, Семена. Та Руслана! <плес> <плес> Оці, ви дуже-дуже вам вдячні, що сьогодні ви саме завітали до нашої бібліотеки, головної бібліотеки області, звітячої бібліотеки. Тож, я Сашко, запрошую вас до слова. что мы говорим о книгах и о том как действительно это нам нужно в нашей жизни а, несмотря на то что сейчас 21 век и сейчас очень разные да, технологии компьютеры а, хочу сказать от себя лично от себя а, мое мнение о книгах и вообще как как это называется человек а, сразу скажу признаюсь честно я очень мало читал очень мало очень очень но а, с каждым разом, когда я прочитываю книгу, я понимаю, да, действительно это... действительно это, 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 это вдохновение. Для меня это очень важно. Книга для меня это вдохновение. Для, для каждого из вас может быть. Э, то есть, прочитав книгу, я могу для себя открыть очень много новых вещей, с помощью которых я могу поставить установку, допустим. То есть для меня это вдохновение книги. Э, книга для меня это красноречивость. Это книга, после которой я могу найти очень много новых слов, с помощью которых я могу передать э, ту, или иную, ту или иную, тему человеку. То есть это вдохновение, это речи. Это книга, это, ну скажем так, чистая мысль, да? новые мысли какие-то, новое мышление. То есть действительно это очень важно. Я, например, люблю читать э, что-то связано с философией. Мне это интересно, допустим, тоже что там Куэли, знаете, не знаете, да, да. Может, мне нравятся его книжечки. Опять я говорю, я мало читал, поэтому мне нравятся его книжечки, потому что они только и они быстро читаются. Вот. Не знаю, может быть, что-то еще ребята помните, сказать, я вам Давай. Ну, наверное, за школы вот почему-то нам вбивают, что это обязательно читайте книги. И это не то, что вот меня там, и уже по окончанию школы я стал читать больше и интересно. я понимал, что нет картинки, это плохо. Я начинаю читать страницы за страницей и понимаю, что это новый мир. Я погружаюсь туда все больше и больше, я получаю новые знания. Уже по взрослых я понял, что книги я могу черпать информацию, которая нужна мне вот в жизни. То есть, допустим, я еду в страницу, я прочитаю итальянских авторов, я знаю, что в Италии есть то, то и то. Я уже не знаю, мне интересно все это смотреть, потому что там есть какие-то вот такие тэпочки, ее могут посчитать, может прочесть каждый человек, и каждому дает именно то, что должно дойти именно этому человеку. То есть автор всесторонние дает свои знания. И в интернете мы этого не найдем, потому что там много отвлекающихся этих фактов, рекламы, там какие-то баннеры непонятные. А книга это вот и один на один с Поэтому детки и взрослые читайте книги постоянно. Это да, полное что книга не заменит кинотеатры, телевидение, интернет, потому что, в принципе, у каждого работает свое воображение, у каждого оно по-своему работает. Он, в принципе, правильно сказал, что отвлекает много моментов в том же кинотеатре. То есть ты наполняешься чем-то, но оно буквально там на пару дней, это наполнение от фильма. Книга, она же тебя наполняет, в принципе, ну, не знаю, грубо говоря, на всю жизнь, можно так сказать. Потому что ты с ней один на один на отлайн. <laughs> да, я хотел тоже на эту тему сказать. Вот Александр убрал все мои задумки, которые <laughs> я прислал. Да. А, на самом деле, ценность книги в том, что ни один фильм, ни один а, сериал не сравнится с тем, что мы прочитаем в книге, с теми ощущениями и эмоциями. Я когда -а, сейчас я читаю книги Джуди а, Пикл. И когда я читаю эти книги, в конце я могу прослезиться, потому что это настолько цепляет, настолько это что-то другое, совершенно другое, чем фильм, совершенно другое, чем то, что мы видим вокруг. Когда мы окунаемся в этот мир книги, когда мы видим персонажей, которых мы хотим видеть, мы представляем их, мы представляем всю ситуацию, мы представляем все, это очень цепляет. Например, меня, когда я читаю эти книги, я действительно могу просниститься, потому что настолько это э, все идет от автора, настолько это э, от него, что я чувствую то, что он пишет. Вот так же я сейчас э, увлекся литературой, это э, биографии выдающихся людей. Тоже очень интересно, Квинн, Битлз и остальные очень интересные книги, сборники, именно о их жизни, о их кастрольных турах, ну, то есть это очень интересно. Поэтому фильмы смотреть, это тоже полезно, но в книге совсем все другое, совсем ощущения другие, и впечатления тоже совершенно другие. Все. ну, а теперь, может быть, вы идите с таким нетерпением, чекаете, чтобы вам будет задать какие-то вопросы вашим улюбленцам, да? И у вас есть, по-моему, два вопроса, Скажите, а как правильно вы начали танцевать? Я в 11 лет начал бальными танцами, а в 13 уже, в принципе, я считаю, что мое начало танцевания это 13 лет. Какой а начал ваш первый коллектив, вы танцевали? Первый коллектив в коллектив — в городе Александрия. Может кто-то из вас uh -oh! <срой> <толк> А потом уже переехал в Киев в лет и начал заниматься в танцем. Почему я выбрал именно танцы? Да, я их не выбирал. Я их не выбирал. Я пришел попробовать потанцевать и, в принципе, все. Мне хватило одного занятия, чтобы понять все. Я должен здесь остаться. Так сложилось, то есть я не выбирал. У меня не было мысли надо пойти, может быть, там это ж так красиво, да, вот смотреть, как люди танцуют. Нет, меня завели, я попробовал, что-то поделал и остался. Все. Нет, у меня сестра подтолкнула. Я занимался каратэ 4 года было этого. А, и потом, как сложилось, что надо было выбирать или, или дальше не вообще каратэ, потому что в учебе пошло в спад. Вот, потому что я очень увлекался этим. А, и мы все-таки решили оставить каратэ и заняться учебой. Читать книги. Но недолго это прокрылось. я, сестра привела на нормальные танцы, я, конечно, не Но, тем не менее, в школе я учился, хорошо учился. Ну, вполне но я хорошо Конкретно я не могу сказать, мне все нравится. И это не это. А у вас есть еще какое-то хобби, кроме танцев? Я люблю, да, вот мне Семен подсказывает. Я люблю очень машину. Водить. Я не понимаю, мы общаемся или там кто-то еще тоже общается? Привет, Радец. Привет. Я очень люблю машину водить, то есть много какой-то заряд энергии, адреналин. Плюс ремонтировать да, люблю монтировать видео, люблю монтировать звук, вот, ну это что касается блокчейна. То есть мне все нравится, что сейчас достаточно. Ну люблю еще играть в бильярд, но, к сожалению, у меня нет компаньона, с которым можно играть. Ну один раз играли с Усмантиком. А так Сколько часов вы проводили в тренажерном зале? Ну максимум практически без перерыва 15 часов в день. А ваша да. сестра тоже танцевала, поэтому подтолкнула вас? Да, да. Как сказать, она не профессиональная, то а, есть так для себя. Ей нравилось, она ходила и просила меня туда попробовать. А ты танцуешь? А у тебя есть братец? Родители не <свес> все мы знакомые детства Бог. с <свес> чем <Исчерплюсь. свес> А чем занимаются? все Мы живем и занимаемся сейчас майданцем. Это сейчас основная наша. А кроме. Кроме... У нас есть балет форсайт, вот мы все из одного балета, и мы танцуем в этом балете профессионально. еще есть у нас студия балета форсайт, мы еще есть студия балета Мы там, мы там В принципе, все связано с творчеством. Сейчас, простите, мальчик забыл вибра

Да, и там, там Нет, и да. а, там без... Как Как скоро? Ничего не могу сказать. Не знаю, может быть, через два месяца, может быть, через полгода. Без... Вот, без... вот